Так, дивимося на симе. Як можна симетрію та зараз пізнати? Ліва сторона задрана. А тут у нас, дивіться, це не шутка, дивіться. Придавлюємо Я ж йому так, вже Ну, Просто щоб ви бачили. Григорій Іванович, Пояснення не треба, ну так, вона просто буде реагувати. Да. Резинка дуже туга. Зачем? Це ж воно впивається, та не, не, не носіть того нічого. Оце супер, за це вам просто п'ятірка. А ну покажіть, кут крижа, точно вибитий. Отак, покладіть руку. Так. Да. Mm -hmm. да. Ну не 15, 25. Нє-ні-не. Вибило. Ну, я це продіагностувала. Так, болі, більше... отут. Ось тут вона показала. Ага, хорошо. Головне бути розслабленим. Тоді воно й менше дискомфорту і... А, підожіть. От чого мені зручно. Подивіться. Треба отак чуть Оттак грудь оттіснити. Да, Ось так лягнуть. Щоб не горло, але но... все, чекаємо. Повне розслаблення. Тоді воно раз коротенько і приїхали. Що, задвигалося. Все, у нас задвигалось. Я задвигався. просто очікую її реакцію, що хай буде, як є. Сюди перекладемо волі, чи припадиться на ручку. Угу. Бачите, не дуже І Ще, е, ще, ще, ще. аж саме низ. Так, що ж ви ж Так. Да. В принципі, не гірше варіант. Так, как колись на попу упало, ну, Я там, своим, им сказала, пока вы разговаривали, я им ну про наступала там. Просто раскачиваем таз, И, ну, вот им, як ягдирка на противовесе, а мы на противоходе, вот так, да, вот так просто баловаемся, да, вот умница, молодец, молодец, как соленый, алгузь. Вот так резко качнули и вниз живота, но то же самое. Опять делаем. Сравните по ощущениям. Точно такое же? Мне кажется, О! Смотрите, два варианта. Было 10. Либо сразу стало легче, либо если за первый заход не дотянули, то за второй заход становится ярче. Сейчас мы сделаем эту сторону и опять повторим, и она будет сравнить. Сама сравнит. Здесь жестче качается, да, чувствуете? Но ощущение вниз живота полегче, чем там. Опять идем сюда. Раз. Уже не так. Обычно все говорят, вы слабо ударили. Ну, скажите легче. Полегче? <laughs> <laughs> Пятки я же хочу померить. Тебе, смотрите, я специально, ну, не, не подкрадываясь, просто объясняю. За вот эту часть таза, которая у вас была выбита, мы ее попробуем сейчас туда толкнуть и заодно растянуть позвоночник. Очень важно, чтобы весь позвоночник был вот такой расслабленный, я как бы растянул вас так, понятно? Логика. Вот так. Ничего ужасного, над лобком только, наверное, да, да такое да, покольнуло? Да, да. Мне ж пятки важно посмотреть. Да, посмотрим сейчас. У меня подозрение, что здесь есть такой боковой нюансик. Маленький. Нет, качается хорошо. Угу. Ничего ну, не Ну, было подозрение, мы проверили. Качается все мягенько, вы заметили, да? И по ощущениям уже нет такого ужаса внизу живота. То есть должно быть физическое облегчение. По-любому. Если вам там два часа все под что-то делала, а потом эти нервы болит дальше, ну, значит, что-то не то. Не, не должен. Любой, еще Гиппократ говорил, на, на облегчение должно наступить сразу. Пере... Нет, пятки, пятки. Я пятки. заберу валит. и померяем лапы задние. Ну, наверное, на, на боковую ротацию сделаем, но вы видели, было там больше полтора сантиметра, вот это, сейчас да. миллиметров пять. На бочок ложитесь. На какой? давайте к стене сначала. Лицо. на да, да, лицо, лицо. На самый крайчик, чтобы прям прям животом меня почувствовали. Вот ровненько вдоль. Верхнюю ножку ровную, вот так прямо опускаем вниз. Эту лапу за спину. Ох, ты, вау. Хорошо. Опять на животе кляшки я проверю еще раз. Все, но есть разница. Еще теперь на ту сторону. Да туда. Просто я уже думаю, задо она была левая, угу. а пятка правая. Что-то какая-то совсем хитрая ротация. <coughs> Ложитесь сначала на спинку. Ух ты, класс. Вот тебе подтверждение, что никогда не надо скидывать мелкие суставы. То есть Леон точечно работает, четко, поэтому он может принимать много людей. Мы делаем комплексно. Да? Ну да. Леон делает только то, что жалуются люди. Это тоже есть. Ну, правильно, да. В принципе, да. правильно. Но Леон живет в обществе, где, во-первых, температурный режим жизни, что такое Сингапур. Да. Или там Малайзия же. Да. Ну, да. Люди живут в тепле. У нас половина людей с вот такими холодными пятками и холодными пальцами. Ага, Но ну, еще... сравнивать э, Среднюю там, или э, Южную Азию и сравнивать наш климат это другое состояние организма. Поэтому... Вот это уже что-то. Это уже ну, куда-то. Перевернитесь, пожалуйста, еще уже, чтобы все-таки мы к чему-то пришли, к объективному чему-то. Значит, условия положили. Это мы и студенты учим и вам. Придавливаем стопы и сводим стопочки вместе. И все равно. И все равно здесь. Есть разница. Тогда -да. переворачиваемся на спину. Оно может от рождения быть одна нога на, на полце. Значит, сразу говорим, то, что если даже остается небольшая разница, книжка автопинит травматология утверждает железобетонно до одного сантиметра разница между пятками коррекции не подлежит, то есть не лечится, чтобы вы не вздумали там обу покупать, стельки <звы> какие-то, вы поняли, да? Как меряется э, абсолютно абсолютная Но это вот, если относительно, это когда было 2 сантиметра, мы хрестнули и раз стало пол сантиметра. А абсолютно это реально какие основы. Вот передняя верхняя ости подвздошной кости. Через наколенник до внутренней лодыжки мы меряем длину одной ноги. Сейчас одним наколошом было. Она у нас составляет 80, 81 см, мм. ну 81 сантиметр и 7 миллиметров. Ну, Так, через одежду, как то там. И меряем до этой ноги. Ого. Перемеряем. Как оно есть. 83 сантиметра. Mm. Угу. Так, что вы знаете из детства о своем состоянии здоровья? В частности, длине конечности. Ну, здесь 82, там 83, у нее от рождения одна нога на сантиметр, короче, другой. Так что то, что мы вывели разницу пол сантиметра, это мы гиперкоррекцию в обратную сторону сделать, Неплохо. И mm. это говорит о том, что, в принципе, если на каблучок вашей обуви, с той стороны, где нога короче, правая нога, вы на каблучок пол сантиметра на боечку сделаете, хуже не будет. Ну, я не хожу на это, это да, не, на всякий случай мы это проговорили. Если когда-нибудь вы почувствуете этот дискомфорт какой-то от этой асимметрии, ну, сантиметрах приличная разница. Ну, пусть 8 миллиметров, не важно. Просто как решается вопрос. Не стелька внутри обуви, которая меняет размер. Надо взять больше обуви. Все, становится длина, ширина, нога и возит, натирает. А снаружи на комфортную обувь